Вставай на час раньше, бери и делай. Помни, что для успеха нет предела. Пока другие спят, работай над собой. Окунись в свое дело с головой. Выпиши на листок все свои цели. Распиши все, что нужно для них сделать. Повесь, чтобы мелькало перед глазами. Ломай свою же стену, пускай и со слезами.